Футбольный клуб «Металист» вышел на донецкую команду и оттуда узнал, как бы, то, что мне предложили в Металлист. Я очень благодарен, конечно, то, что Металлист так вошел в мое положение. Заплатили за меня деньги и «Шахтеру» спасибо тоже, что отпустили. Я очень счастлив здесь быть. В нам шестом я еще в Донецке, как бы, хорошо дружил. А со всеми ребятами, в принципе, нашел общий язык. Я думаю, ну, для меня это не проблема, как бы. Ну, как разговор, да, был, как бы он сказал, давай, как бы от, быстрее адаптируйся, все хорошо, работай. Ну, то есть то, что и надо, как бы от, от, меня, то, что зависит, все буду делать, чтобы быстрее войти в ритм команды и как бы почувствовать. Буду выкладываться на все сто процентов. Ну, я как бы игрок больше оборонительного плана, опорный полузащитник, то есть, не знаю, естественно, здесь очень сильные футболисты, очень. Ну, Конкуренции я не боюсь, поэтому буду доказывать то, что свою пригодность здесь. В этом сезоне не смогу сыграть по причине того, что я заявлен за шахтер. Ну, сейчас пока вот будет время адаптации, попытаюсь как можно быстрее войти. То есть, ну, понять все принципы игры команды. И думаю, с нового сезона буду уже доказывать. Ребята называют маленький халк Эдмар. Ну.